Я не выживальщик. И тем более... нет, я не так сказал. Я не экстремал. И тем более не выживальщик. Скажу даже, что... Наверное, я диванный выживальщик. На диване сижу, планшет. И выживаю, блин. Последнее время от планшета глаз красный. Болит. Как будто туда песок насыпали. Как будто на сварки насмотрелся. Выживальщик. Я как должен сейчас выживать? Вот это как? Я должен разжечь вот это вот все. Я не знаю. Все мои столы вот здесь. Как я должен оживить этот костер? Я же не выживальщик. What? Ну ладно. Вот так выглядит костер. Дрова. Да ну я поэтому и подошел, чтобы это подготовить как бы место. Давно не был. То нога отказала, кровь не пошла в ногу. То теперь глаз. Ну вроде сейчас потихоньку. Я здесь укладывал дрова, чтобы их уже зажечь. Но сейчас, наверное, придется их убрать, потому что так не пойдет. Не знаю, смогу разжечь, не знаю, нет. Ну я же не выживальщик, ну ёханый будет. Shut up. Shut up. Тяжело зимой, блин. Это тебе не летом. Shut up. О! Shut up. Shut up. Yeah. Купил новый ножок. Хочу попробовать ножовку с крупными зубьями. С мелкими что-то у меня ерзает. Я очень долго пилю бревно. Не знаю, что получится. Потом, может, я скажу вам, у вас есть 33 причины купить эту ножовку. А может, я так и не скажу. Может, мелкая она лучше. Не знаю, сейчас попробуем.
Надо снег сейчас все убирать, Каспара. А. Вот такая ножовка. Крупные зубья. Ой, блин. Крупные зубья. Эй, блин. Долго еще мне ковыряться, наверное, с этим костром. Ну вон я высвободил пеньки. Убрать снег и попробовать разжечь. А больше как? Куда деваться? Деваться некуда, все, хана. Леня говорит, ты 60 лет не живой, не живой. Типа, блин, кто не понимает, это по-русски, если перевести, до 60 лет ты не живой, не доживешь, блин. Эй, Леня, блин. Уха не бабай. Так, ладно. Где тут? Ну вот, такой костер разжег я. Там немножко плохо видно, но я потом, когда камеру сниму, я, наверное, сниму. Камеру возьму в руки, сниму. Я что хотел сказать, ну я же не выживальщик, ну ёханый ребой, блин. Я пришел в 2, сейчас 4, 2 часа. Ну вообще-то нормально, да. Но трудно, тяжело. Очень тяжело, блин. Вот такой. Очень тяжело, трудно. Но все-таки я разжег. Это просто какая-то профанация, блин, ёханый. Часов 5. Да, трудно. Тяжеловато. А куда деваться? На лыжах надо гулять. Профанация, блин. Натуральная профанация. Ну, она с котром-то ловчее. А ладно. Я хотел эксперимент провести. Смогу ли я костер развести? А вроде горит. Ножовку, вот. Есть 33 причины у вас есть, чтобы ножовку купить такую с большими зубьями. Я ее развел, как рогатка, блин. Но она плохо пилит. Ее надо точить. Зубчики. Надо края зубчики еще вот так подточить. Ну ладно, я сейчас как бы, наверное, сейчас пока камеру покажу костер. Да. Сниму камеру, сейчас покажу костер. Все-таки я смог разжечь. Хоть все под снегом было метровым, блин. Вот такой костер. Ну, ничего, горит, ладно. Да, столики тут пеньки очистил немножко. Музыка играет. Тут вещи на лыжах вот стоят. Ладно. Такие эксперименты нафиг не нужны были бы. Погибнешь. Такими экспериментами погибнешь, блядь. Сгинешь в лесу, блядь.
Ну, у меня там, да, дрова-то были у меня. Если б не было, вообще, это вот жопа была бы вообще. А у меня же там были напиленные. Ну ладно, счастливо вам, ребята. Пока! Вот такой костерчик. И